Ладлена. Здравствуйте! Вот, она нам сейчас подробно расскажет э, о своей донорской программе. Вот, мы как раз прогуляемся территорией клиники. Вы увидите, как у нас красиво, уютно. Прошу. Расскажи мне хотя бы вот в трех словах, э, когда началась твоя первая донорская программа. Ага, так, э, какой конкретно год я не помню. Э, это было за, за пару-тройку лет до суррогатного материнства э, решила я стать донором. Э, процедура это несложная. Э, приехала на прием, сделали обследование и в целом э, в течение месяца я пропила сначала таблетки, потом мне дали уколы. Заняло это в общей сложности около двух месяцев. Что касается подготовительной этой всей процедуры, ну по самочувствию было по-разному. Под конец, конечно, было тяжелее, потому что яйцеклетки росли и было, ну как набухание живота, легкое. Но mm -hmm. в целом, как только сделали операцию, как только их забрали, восстановилась я за двое суток. Ну то есть в целом. Mm -hmm. Вот я, получается, вышла с наркоза, вот эти все нюансы, все, ну в целом. Если если э, придерживаться рекомендаций врачей. То все будет четко, ну, то есть угу. если все четко принимать, угу. все делать, то в целом ничего сложного. Скажи, как ты узнала о нашей клинике? Мне посоветовала знакомая, дала контакты, я написала, и меня сразу же мне дали мою медсестру, которая меня курировала с моим врачом, мы уже были там на связи в целом через знакомую. Знакомая была здесь. В программе не один раз, и так, и так, и с суррогатной мамой, и донором. И мне посоветовала. Угу. Ты расскажи нам, как много препаратов нужно принимать, что-то колоть, пить? Да, в первый месяц, как только ты приехала, сначала ты пьешь противозачаточные таблетки. Подготавливаешь почву. Потом, да, нужно ставить свечи. Там уже дальше идет индивидуально. Там уже дальше идет индивидуально. Тебе подбирают уколы, свечи. Если надо, там дозу увеличивают, делают ее больше. Ну, то есть гормонально, конечно, ну, лекарств много. Расскажи, пожалуйста. Есть ли у тебя желание еще раз прийти в программу суррогатного материнства? Вот сейчас ты пойдешь снова донором, а после этого пойдешь ли ты еще раз а, Как говорят, никогда не говори никогда. В целом, в самом начале, как только я родила, конечно, понятное дело, я говорила нет, нет, нет. Сейчас, когда восстанавливаешься, уже начинаешь понимать, что в целом, я думаю, я думаю, да, возможно. Все возможно. Ну, то есть я не отрицаю, что это что-то ужасное. Боже, нет, мне не понравилось. Ну, ничего в целом. Да, это сложный такой период, конечно, непростой, но вернуться можно. Не было сложного принятия решения. В целом это просто вот, ну, произошло спонтанно, просто подумала, почему бы и нет. Потому что, ну, во-первых, это денежная компенсация, как ни крути, да, то есть, из этого получу денежку. Это очень очень да немаловажно вот ну второй момент это конечно же ну, понятное дело благодаря этому кто-то станет родителями это тоже такое очень важный аспект а, в целом пришла и вот сейчас я уже э, пропила таблетки э, противозачаточные и вот уже через неделю две-три это произойдет возьмут яйцеклетку то сейчас будет более серьезный этап подготовления. Это уколы, это свечи, э -э ничего в целом сложного. То есть мне приезжать там, на госпитализацию, ложиться, ничего не надо. То есть я, я сегодня второй день на приеме, второй раз. То есть мне сделали УЗИ, посмотрели меня, выписали мне уже лекарства. То есть я еду домой, подготавливаюсь, из дома уже приезжаю четко на операцию. Она происходит под общим наркозом. Она происходит ну, очень быстро, там, в течение нескольких минут до 10 минут. Uh, наркоз легкий. Uh, спасибо нарколову. <laughs> так как уже была, знаю очень, очень все в целом легко. Uh, есть, конечно, свои нюансы, кому-то хуже, кому-то лучше. Тоже зависит все индивидуально от организма человека. Кто-то хуже выходит, восстанавливается тяжелее. Mm. Из моих проблем, с которыми я сталкивалась, мне просто очень хотелось сладкого. Я в прошлый раз пришла в себя, и мне очень захотелось торта. Это все. <с, с этой проблемой мы разобрались. В целом операция длится недолго. Я приезжаю утром в клинику, происходит операция. И на следующий день я уже могу ехать домой. Я на связи с медсестрой и врачом обязательно они мне с собой еще дают лекарства. Ну, то есть они смотрят по динамике по мне. Если нужно, я остаюсь сколько надо. Они мне сделают капельницы, уколы. То есть это опять-таки все индивидуально. Но по моему опыту, я на следующий день уже ехала домой. Мне с собой дали проколоть уколы и поставить капельницы, ну, то есть восстановиться. Я же говорю, если это все соблюдать, то все в целом быстро восстановилось. Это не идет в ущерб моему здоровью моему организму. То есть яйцеклетки не постоянно восстанавливаются. И почему бы не сделать благое дело кому-то? Да, я пройду там, например, два месяца, у меня будет дискомфортность где-то, я буду уколы колоть, свечи, все. Но в целом, ну, это финансовая компенсация, да, мне будет. То есть мне плюс. А также это большая помощь людям. А по сути, ну, как бы у меня потом все будет идеально, буду дальше жить свою жизнь. и кофеаппараты, и чаи, и сладенькое, все. То есть, когда ты ждешь приема, когда ты ждешь приема, обязательно есть и перекусы, и все. То есть, кормят. Когда уже нахожусь непосредственно до операции, после операционной, до операции еще нельзя кушать, Обязательно дают еду и на обед, и на ужин, и на завтрак. То есть пока ты здесь находишься полностью, ты здесь ночуешь, тебя кормят, все. Абсолютно все предоставлено.